Советы, рекомендации политика МВФ по отношению к развивающимся странам никогда не приводят к их устойчивому росту развития. Так это я и знала, было, что вы, это вы... Так я и знала, что вы именно а так. Нет, нет, слушайте, ну это ж я не просто так говорю, да, я анализирую деятельность МВФ, там уже не один десяток лет, есть огромное количество литературы научной, да, в том числе и следующие программы МВФ в разных странах, континентах, там, и более 150 да, этих стран, программ, которые, собственно, вот когда МВФ только создали, задача его была как раз поддержка макроэкономической устойчивости. Грубо говоря, это была, знаете, такая пожарная команда. Вот если где-нибудь там горит, затушить и сказать, собственно, сделать так, чтобы потом меры противопожарной безопасности были, чтобы страна стала на путь устойчивого роста. Из этого статуса, который должен был быть благородным, понятным, временным и так далее, и так далее, то есть это скорая помощь для экономики, да, МВФ превратился в источник конечных, там, непререкаемых знаний, какова должна быть экономика, экономическая политика, макроэкономическая политика. И вот когда мы анализируем, вот назовите хотя бы одну страну, которая реализовала рецепты рекомендации МВФ и стала вот развитой или быстро там стала в в зону там в высоких темпов экономического роста страной с высоким доходом и так далее и так далее нету таких потому что они могут возразить знаете для нас же важно вот э, выполнение программы мы деньги зарабатываем они говорят действительно зарабатывают деньги мы э, идем по модели и вот здесь самая большая претензия моя к МВФ международной организациям, как э, Всемирный банк ООН ОСР, Всемирный экономический форум они работают в теоретической парадигме первой половине 20 века, development economics, экономика развития, государство всеобщего благополучия, welfare state, которое предполагает особую роль государства. Вот тогда, когда, помните, был кейс 30-е годы, когда было не на, как бы недоверие к капитализму, который бы провалился, тогда стало период романтизации государства, государство придет. Провалы рынка решит, инвестиции в нужное место даст, инфраструктуру поддержит, бедность ликвидирует, э, социальную защиту обеспечит и, далее, и так далее. Для этого нужно просто было, знаете, в формуле, которые мы видим в макроэкономических учебниках, нет разницы между g государства да, и частным сектором, который делает э, инвестиции, потребление, принимает решения, несет ответственность. Это было фундаментальное заблуждение. Я понимаю, если заблуждение было там 10 лет, 20 лет, 30 лет. Но когда это заблуждение 80 плюс лет, да, и когда мы видим, вот, меня что возмутило в истории с Эфиопией, да, что страна стала второй в мире за последние там, 25 лет по темпам экономического роста увеличив в долларовом выражении ВВП почти в 20 раз. В 20 раз. Да, понятно, дело, с 200 долларов там на душу населения до 2000, но тем не менее там население было 45 миллионов, стало там 135 миллионов. Феноменальный способ, когда люди на своих морально-волевых качествах за счет раскрепощения, там без институтов государства, имея госрасходы меньше 10% ВВП, смогли бы сделать это. И когда бы, если бы я был, например, честным объективным ученым, посмотрел бы на, под лупой на вот этот эксперимент, понял бы, люди, Африка дорогая, да, мы понимаем, что у вас нету capacity, нету способности управлять сложными процессами, распределять, забирать у одних, давать другим, НДС управлять. Что делает МВФ? МВФ пишет там длиннющий список налогов, которые должны имплементироваться в Эфиопии, говорит, вам нужно увеличить нагрузку, налоговую нагрузку. Вам нужно собирать не 8% ВВП, а 18%. Только это позволит вам выполнять цели устойчивого развития ООН. Они говорят не про бедность, они не говорят не про производительность труда, накормить детей, они говорят про гипотетические цели устойчивого развития, которые нельзя достигать при помощи Левиафана. И люди даже, понимаете, вот они категорически против интеллектуальной, теоретической дискуссии. Они вот это все верят и опять едут в Африку, едут в Центрально-Восточную Европу, в Украину и продолжают что говорить. Я просто, знаете, вот ловился на мысли. Когда анализировал, перед этим там большую работу написал по Аргентине, там, как аргентинское правительство работало с МВФ и Всемирным банком последние 80 лет, да, и потом ты подставляешь просто вместо Эфиопия, Аргентина, Украина и понимаешь, что ничего не меняется. Эти чиновники, они не понимают, что у нас тоже нет capacity делать это. Более того, чего чиновники эти не понимают, что у нас нет рыночной структуры капитала и занятости. У нас война, у нас гигантский лефан, 47% занятости у нас госсектор. И для того, чтобы осознать, что с такими стартовыми условиями нельзя предлагать модель государства всеобщего интервенционизма, нельзя предлагать чиновника во главе модернизации. Они пишут свои эти э, докладики, э, рисуют там темпы роста, то 3-4 процента ВВП. Ошибка, плюс там э, в 300 процентов э, прогноза подобного. Но больше всего, понимаете, вот как они нас видят. 2033 год, буквально доклад июня 25 года. Смотришь на параметры экспорта товаров Украины третий год. Это всего лишь там рост до 20-22% ВВП экспорт нашей страны. Смотришь на параметры ВВП на душу населения до 2030 год меньше 10 тысяч долларов. Это темпы черепаши, это темпы, опять, которые выходят исходя из этой логики модельного прогнозирования Левиафана. То есть чиновники, вот они делают фундаментальную ошибку, что для Эфиопии, что для Аргентины, до Милея, понятное дело, что сейчас для Украины повышение налогов, да, не обращать внимания на расходы, не обращать внимания на компетенции, на размер государственных расходов, инвестиций, потому что для них, ну да, вы будете бороться с коррупцией. Для этого мы создадим 25 антикоррупционных органов и будет нам всем счастье. Вот это теоретическая ошибка, это та модель, которая консервирует бедность. И потом, знаете, что получается? Когда я смотрю за этими всеми цифрами, э, я разговариваю с коллегами там своими, в том числе из Африки, из э, Южной Америки, и они понимают, они это понимают, я это понимаю, мы с вами это понимаем, и они говорят, значит, у Запада есть коварный замысел постоянно сделать нас хронически бедными и зависимыми. То есть они не понимают, они могут не допускать мысль, что Запад за столько десятилетий не осознал теоретическую ошибку. Значит, они говорят про злой умысел вот поэтому те люди, которые говорят, что я критикую МВФ, я там говорю, друзья, это вопрос в том, что эти решения никогда не дадут вам того результата, которого вы декларируете. Сверденко, новый премьер-министр, Ермак, Зеленский, все в один голос говорят, мы должны расти с темпами 7-10% ВВП, мы должны сделать экономику триллион долларов. Мы уже это давно с вами говорили. Так делайте это. У вас, посмотрите, пожалуйста, на историю экономического чуда, ни одно чудо не состоялось за счет государствования экономики. А у нас этот уровень государствления, по признанию, опять-таки, Всемирного банка Министерства экономики в промышленности 80% государства. Это же совок, это госплан. Из госплан с экономическим ростом и развитием с великой Украиной точно не совместим.